Здорово, кулинары! Мы снова на кухне, и сегодня мы будем готовить базу. Это база. Будем строить приложение, основываясь на концепции инверсии управления. Инверсия управления – это концепция программирования, при которой контейнер или фреймворк отвечает за создание, управление жизненным циклом объектов и управление их зависимостями. Это один из основных принципов, на котором строятся многие современные архитектуры программного обеспечения, включая такие паттерны, как внедрение зависимостей. Внедрение зависимостей – это паттерн проектирования, при котором зависимости объектов, например, экземпляры других классов, от которых объект зависит, предоставляются извне, а не создаются самим объектом. Почему это лучше, чем просто поднимать архитектуру из монобехов на сцене? Во-первых, единая точка входа. В программах, написанных на C++ и C#, есть единая точка входа. Это метод main. Выполнение вашей программы начинается именно с него. В Unity 3D точки входа как таковой нет. Там основные скрипты содержат методы, которые вызываются самим движком Unity в определенные моменты жизненного цикла объекта или сцены. Таким образом, вы можете создать на сцене несколько объектов и инициализировать ваше приложение, используя методы awake или start. Но такой подход имеет как минимум один существенный недостаток. Хоть метод start и вызывается после awake, порядок вызова этих методов у разных объектов на сцене не гарантирован. Это может привести к проблемам инициализации, когда объект А нужен объекту Б, и объект Б к нему обращается, но объект А еще не был создан. Это может привести к ошибкам и непредсказуемому поведению. Вместо этого мы создадим один единственный объект на сцене, через который будем стартовать наше приложение. Мы передаем управление созданием объектов и их зависимостей контейнеру. И все, что от нас требуется в данном случае, это следить за тем, чтобы не было создано циклических зависимостей. Это когда два объекта ссылаются и зависят друг от друга. Во-вторых, разделение обязанностей. Компоненты приложения разделены на отдельные независимые модули, что облегчает их замену и обновление. Например, можно заменить один сервис на другой, без необходимости изменять основной код. Модули можно изменять и улучшать, не затрагивая другие части системы. Изменять можно, изменять нужно. Это ускоряет процесс разработки и уменьшает риск возникновения ошибок. В-третьих, улучшенная тестируемость. Модульность позволяет производить изолированное тестирование отдельных компонентов без их зависимостей, что упрощает процесс выявления и исправления ошибок. Также контейнер позволяет легко подставлять моки и стабы вместо реальных зависимостей, позволяет сделать процесс тестирования более контролируемым и надежным. Моки – это объекты, которые имитируют поведение реальных объектов или зависимостей в тестовом окружении. Моки используются для проверки того, как ваш код взаимодействует с другими компонентами. Стабы – это объекты, которые предоставляют предварительно определенные ответы на вызовы. Стабы используются для того, чтобы заменить реальные зависимости на объекты, которые всегда возвращают одинаковый результат. В-четвертых, это облегчение поддержки и масштабируемости. Разделение приложения на модули уменьшает его сложность и облегчает процесс разработки и поддержки. Модульный подход облегчает добавление новых функций и компонентов без необходимости значительного изменения существующего кода. В-пятых, ясная структура и управление зависимостями. Модули и зависимости между ними четко определены, что улучшает структуру проекта и понятность кода. Контейнер берет на себя управление зависимостями, что упрощает их отслеживание и настройку. В целом все это определяет флоу разработки приложения и помогает держать архитектуру в определенных рамках и избежать неразберихи, когда спустя несколько месяцев разработки вашего приложения вы уже не понимаете, что откуда растет, а клубок связи между объектами невозможно распутать. А теперь давайте поговорим про контейнер. Из наиболее популярных есть Zenject и vContainer. Я использую vContainer, потому что он не так сильно перегружен избыточным функционалом, как Zenject, и работает быстрее, о чем они на своем сайте и рассказывают. Ссылку на этот сайт я оставлю в описании. Там вы найдете всю необходимую информацию по установке пакета и его использованию. А теперь вернемся к проекту. Для начала работы создадим скрипт жизненного цикла, в котором будут устанавливаться все модули приложения. Я использую глобальный жизненный цикл, то есть все управляемые контейнером объекты будут существовать со старта приложения и до завершения его работы. Для каждого отдельного модуля я создаю свой инсталлер. Это класс, который отвечает за регистрацию объектов в контейнере. Для регистрации
Необходимо определить сигнатуру зависимости, конкретную реализацию, которая будет ей соответствовать, а также параметры жизненного цикла. Это может быть, например, синглтон, который существует в единственном экземпляре, и все объекты, требующие эту зависимость, будут работать с одним и тем же объектом. Или transient – режим, при котором каждый объект будет работать со своим собственным экземпляром зависимости. Затем создадим класс, который будет играть роль точки входа нашего приложения – Bootstrapper. Он отвечает за создание контейнера и запуск игры. В нем мы по ссылке получаем экземпляр объекта global_lifetime_scope, вызываем у него метод build, который построит контейнер, а затем обратимся к контейнеру, чтобы разрешить необходимую нам зависимость, которая создаст игровой мир, тем самым запустит игру. Разрешение зависимости – это процесс получения экземпляра зарегистрированного типа. Однако обратите внимание на то, что при использовании глобальных жизненных циклов рекомендуется использовать разрешение зависимостей лишь единожды на старте приложения. И тут вы можете подумать: Ну, Егор, ну это как-то сложно все. Разве это обязательно? нет, это не обязательно. Это лишь инструмент, который будет хорошо работать в определенной ситуации. И вам это не нужно, если у вас уже есть игра. Вы великолепны, расслабьтесь. Вам это не нужно, если вы уже ведете активную разработку и вас все устраивает. Работает. Не трогай. Вам это не нужно, если вы хотите создать что-то простое, казуальное. Ой, пожалуйста. Ну и не нужно. И вот, когда база для игры уже готова, можно приступить к работе над архитектурой, о чем мы в следующий раз и поговорим. А если вы хотите побольше узнать о внедрении зависимостей, рекомендую книгу Марка Симона «Внедрение зависимостей в .NET». Делитесь в комментариях, как вы выстраиваете архитектуру для ваших игр. Или не выстраиваете. Это не просьба. Всем пока, увидимся на кухне. Au revoir и merci beaucoup. Мне 70, и я ухожу.